дело познания всякой противного просвещения в лучи сердца моего, мир душевных моих сил, веры постыдного и Божия суверного, исполнение премудрости, соблюдение заповедей Твоей, уважение божественное Твоя благодати, Твоего царства и присвоения, за рассветение Твоей день сохраняем Твою благодать, поминая всегда, и не к тому себе живу, к Тебе нашему, Отцу Благодетелю, и так осего жития, и шета надежды рода вечного, преснослушный достигнут покой, где же празднующий глаз непрестанный, бесконечная слава, зрящий своего лица над Богу незреченную, Ты вывести истинное желание, незреченное веселье, любящих тебя, Христе Боже наш, и поедешь от Твоего веки. Владыка Христе Боже, Ты веков, посади Тебя всех, благодарю Тебя всех, я же миссии подал многих, я при чищении, при чести, пожитворящих своих тайн, молю, ума Тебя, блажный человека, любча, сохранимый под кровом Твоим, весенний милу Твою, дар мне чистую совестью, даже до последнего моего издыхания, достойно перечищать эти святым Твоим, восстановление грехов и жизнь вечно. Ты бы и хлеб животный, источник святый, не подать ли логи, Тебе слава высылаются, оценим святым духом, ныне присные во веки веков аминь. Да вы пищу мне, плоть твою волю, огнится, я паря недостойная, да не опоришь меня, свидетель мой. Паче же пройди во воду моя, во вся составила утроба в сердце, покорите от ней всех моих прегрешений, душу очисти от святи помышления. Составу утверди, скосни в путь, чувств просвети простую бессилицу, сегодня стремлюсь страх твоему. Присно покрыть, соблюди же и сохрани меня под всякого дела и слова души тенного. Очисти я, мы и украси меня, удобри, разуми и просвети меня. Покажи меня Твое селение и многодуха, не к тому селение греха. Да яко Твоего дома хода причащения, яко огня меня всяк злодей, всяко страсть. Молитвенник к Тебе приношу все святые, чина, начали же бесплодные, предтечи Твоего премудрые апостолы. Всем же Твою неизбежную чистую Матерь, их же борьбы благоутробнее прими, Христе мой, Сыном Света, соделай Твоего Слушителя. Ты бы и си освящение, един нашим блажен души слева, Тебе либо подобное, кому бы владыцы славу все рассылаем во всех день. Тело Твое Святое, Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет мне в живот вечная и кровь Твоя чистая восстановление грехов. Будь мне во благодеянии всех радость, здравие и веселье, страшное же второе пришествие Твое, сподобие вечный Господь, Иисус, слава Твоя, молитва и чистая Твоя Матери и всех святых. И святая Владычица Богородица, свети помраченная моя души, надежда покроет прибежище в тишине, радование мое. Благодарю Тебя, Господь, удобила мне, если недостойного причастника быть и причистого, делающих на их кровь Сына Твоего. Родшая истинная свет, просвети мои умные очи сердца, я же источник бессмертия, родшая, ожотвори меня мышленного грехов. Где же милость Бога Бога, любовь благоутробной Мати, руни у меня и дашь мне умерение, сокрушение сердца моим, смирение мыслей моих, воззвание мнений и помышлений моих, исподоби меня до последнего издыхания, не суждено принимать и причистых тайн, освящение, восцеление души же и тела, не подашь мне слезы покаяния и исповеды неба, еже петь и славить Тебя во все дни живота моего, яко благословенный и препрославленный си во веки аминь. Ныне отпущаешь раба Твоего, Владыка, по глаголу Твоему с миром, яко видишь то очи мои спасение Твое, где же и все готово пред лицем всех людей. Свету откровения языков и славы людей Твоих Израиля, святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети исцеление мощи нашей, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков аминь. Отче наш, и же на небесе, и посетится имя Твое, да приидет Царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь. И остави нам долги наши, как уже мы оставляем должником нашим. И не веди нас в свои искушения, но избави нас от лукавого. Аминь. Успеет, как уже свет нас огня, высиявший благодать, вселенную просветение, светолюбие, мира и сокровища снизка. Высоту нас смиренно мудрее показала Твоими, славись и наказуя отче, а не знато устье, моли слово Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, от Тебе стрелял и сей божественную благодати Твоими устами, все учишь и поклоняйтесь от Троице единому Богу. Иоанне зато усти все блажения преподобнее, достойный хвалим Тебя, яко и сей наставник, яко божественное являя.
и ныне пресное во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное. Не прежде грешных молений, гласным, но предвоек, облагай на помощь на свет назовущих Ти, ускори на молитву и почисти на умоление, предстательствующее пресно Богородицы, чтущих Тя. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Чистейшую Феорину, славнейшую без сравнения Серафим, без остления Бога Словорушую, сущую Богородицу Тебя величаем, и ныне Господень благослови, Отче. Молитвами Святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас.